Я ничего не записывал, ребят. Ну что поделаешь. Были небольшие моменты, так скажем. Вот, без пробежечка приехал, а посмотрим в Окси. Смотрим батареечку, обслужим. Глянем, что да как. Ну вот еще тоже потенциальный мой клиент поехал. Почему мимо? Ладно, сейчас доберусь до тебя. Итак, пойду встречать клиента. Так, музон надо врубить, музон. Музяка всяко, под музыку работать поинтересней. Так, что еще? Сейчас посмотрим гибрид без пробежечка, что приобрел, как проверял и так далее. Посмотрим, что за аппарат. Ну, со спойлером уже беленький Воксик. Почему? Не, надо этот формат называется интернет бессмертия. Вид цифрового бессмертия. В общем, когда приобрели, гляжу, без пробежечка. Может, не надо? Не надо? Не, лучше не стоит. А что? Дорого сейчас? Желательно. Дорого, да? Ладно, человек не хочет. В общем, будем просто. В общем, хозяин говорит, нормально скинули. На зеленке стояли по два мульта. А этот лям 800, говорит. Но я вот, допустим, сейчас сидушку при хозяине снимал. Вот эта фишка была снята. И хозяин говорит, что один подогрев не работал. Этот был зацеплен. Сетка, на удивление, чистая. Потому что вот у меня Esquire. Сетка была грязная. В общем, дальше снимаем. Посмотрим, что будет. Ну как? Простая. Магнитолка стоит. Подогрев. Кожаный руль. Что еще? Из фишек. О, эти есть. Камеры, да? Камеры предотвращения ДТП туда-сюда. А, вон, видите, да, ребята? Это вообще круто на самом деле. Автосвет. Офигенная тема. Вот. И одна электродверь всего лишь. Ну ничего. Чем отличается еще Вокси В-комплектация, это получается. Вот тут вот чуть-чуть замша. Не замша, а вот, ну, тряпочкой обтянута вот это. Потому что бывает просто, как у меня дешевая комплектация была, просто пластик вот это. Вот это была пластик. Здесь вот тоже, видите, тряпочка. Капитаны идут. Ну все, в принципе. Что еще тут? А, во, еще офигенно. Смотрите, ребят. Работает? Да, работает. Второй монитор есть. Сейчас еще гляну, если есть HDMI еще, если есть. Так, секунду. Так, свету включим. HDMI, если выход есть. Это что у нас? Нет, это просто прикуриватель. Блин, плохо. Если HDMI выход был бы здесь, в принципе, можно замутить, чтобы сюда как свисток поставить. ТВ-стик. И чтобы второй монитор работал. Да, это круто. Ладно, будем дальше разбирать, посмотрим. Ну, подозрение уже есть, то, что он фишка вон-то снята была. Как бы посмотрим, что там, что стоит здесь. Может быть, подкидыша поставили быстренько. В общем, комплектация вроде как бы В, но нету под этого. Это беспроводная зарядка здесь должна быть. А здесь просто вон муляж стоит. Вот заглушечка. Видите, выведен на беспроводную зарядку, а самой беспроводной зарядки нету. Но как бы такая тема. Ну что еще? Ну, по-моему, у меня вот это вот было тоже, по-моему, то ли покрашено, то ли что. Здесь я вот смотрю вот на эту штучку и не могу вспомнить у меня как было на В-комплектации. В общем, много комплектаций у Воксика. В принципе, видите, там монитор есть туда-сюда. Уже круто. Что, посмотрим, девочка у нас. Да, сорванная пломбочка. Пломбочка сорвана. Или не сорвана? Нет. Или да? Нет, не сорван. Ну, будем надеяться, что все нормально. Итак, сняли, сейчас глянем, что там внутри. Продуем и наверх. Так. Аркадий Паровозов. Видно? Мама Паровозова.
Ген 4. Что это? Плоские. А? Плоские. Это как понять? Ну, увидишь сейчас. Батарея чистая. Кто-то что-то делал. Так, теперь закрываем. Можно паузу. Ага. Так, продолжаю видео. Объяснил хозяину батареи. Вот, допустим, у меня вот полежали мои чистенькие, да? Какой вот этот уже темный начинается. Но гаечки все чистенькие. Вот, допустим, сейчас я вот так вот увеличу. Хоба. Ну, чуть-чуть цвет поменяло, конечно. Вот тут вот начался окисел. Вот если по всем посмотреть, в принципе, если залезли, я считаю, что надо поменять, потому что человек хочет зимой как-то перекантоваться под Наташей там или как. В общем, это надо, наверное, все-таки контактики заменить. Ну, можно и оставить, в принципе, но вот чуть-чуть цветение какое-то есть, вот видно то, что вот началось что-то. В общем, еще объясняю, что такое Ген 4. Вот хозяин не знает, что такое Ген 4. Вот это раньше были вот такие батарейки вот с такими выпуклостями. Вот выпуклости. А здесь стало вот плоское. Вот плоское, никаких выпуклостей нету. И чуть-чуть ампераж другой стал. Фига, он меня испугал, блин. Вот. В общем, новее батарейка. Они что-то там модернизировали, японцы. Ну, не зря свой хлеб кушают. Сейчас еще посмотрим по маркировке. Посмотрим, прибавим. 22, значит внизу должен быть 23. Ага, 21, значит отсюда счет идет. Смотрим отсюда счет. Так, смотрим еще раз. Вот 23. Там внизу должен быть 24. Нет, 28 уже. Так, 29. Так, 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. Не 51. 12. L. 12, значит 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. И 23 стал почему-то вот сюда. Короче, какое-то вмешательство было. Потому что здесь вот на конце этот почему-то тут ну, что-то перекинули здесь. В общем, сейчас прибор покажет, что к чему. Вот я сейчас записал 17-го года, без пробежка. Начало у нас 15.78. Итак, дублирую хозяину. Сейчас объясняю, какие цифры смотреть. Смотрим. Начало я всегда смотрю вот по первому. 15.79. Ну, 15 вольт 79. Вот. Разница 0,10. Чем меньше разница, тем лучше. 0,10 это вообще четко. Но это статика. Это как в спокойствии. Вот. Как ты тупо приехал и все. Самый минимальный, вот он сейчас внизу показывает посерединке. Вот они два. Но это как бы нормально. Серединка всегда проседает. В общем, первый этап 400 метров всегда заряжаю. 400 метров. Все проходят, вот, к примеру, вот Esquire был у меня до ну, когда это было, я как бы тут дату не пишу. В общем, он прошел 3 раза по 400. И у него меньше был, нет, даже больше был заряд. 16 с копейками. А тут 15, ну, почти 16, в принципе. Ну, не столь важно. В общем, начинаем. Первый этап, поехали. Разрядка, все подсоединено. Все четко. Поехали, разряжаем. Итак, первый этап. 7 минут, то есть 7 ампер должен пройти 3 минуты. Через 3 минуты первый этап должен пройти. Как бы я уже веду тут базу. Тут никакого нету, в принципе, никому поблажек нету абсолютно. Вот, допустим, моя батарея как прошла, 17-го тоже года. Ну, чуть-чуть подзаряженнее, конечно, была. Но не суть важно. Допустим, один этап он бы, допустим, не прошел. Если бы в таком, ну, как сказать, в таком напряжении были бы.
принципе, моя батарея, как для примера. Я тоже мог... У тебя 90%, да? Почти, ну, 90%. Ну, новая, в принципе. 90 тысяч пробег. Сколько у вас пробег? Ну, 83. 83. Но опять-таки это неизвестно. По аукционнику тоже 83? Ну, блин, я не знаю, я там даже не Ладно, быстренько. Итак, смотрим, что у нас рулюшки какие. Видите, Toyota делает. Когда она своими мощностями справляется, тогда она делает тойотовские рулюшки. А когда она не справляется, когда там заказ жесткий, когда приусы как пирожки отлетают, тогда она делает, просит кого-нибудь, Panasonic или еще кого-нибудь. Ну, в принципе, это я показываю постоянно. Это Panasonic? Нет, это Toyota. Я говорю, они своими силами, когда справляются. Потому что тут, ну, они, допустим, решили, выпустим столько-то автомобилей в Окси Toyota. Там в Окси Новок Esquire, допустим. И они их вот думают, что мы сами справимся, сами делают эти релюшки. Вот. А когда пирожки отлетают Prius 30, что они не успевают, им надо везде искать, кто подрядчик, кто. Везде там Panasonic и все на свете, блин, своими силами не справляются. В общем, смотрим, тут опять дублируется на экранчике. Удобная штука. Вот. Удобная штука. Сейчас пока можно 3 минутки кофейку заварить. Ну, Ген 4, не знаю, что они делали, почему перекинуто. Первый этап прошел с такими результатами. 14,7, почти вольт ушел. Почти вольт ушел. 3 минуты 20 разряжался. Разница 0,10. Ну, посмотрим, что дальше будет. Почти вольт за 400 метров. Ну, 15 было, стало 14. Что это? Ну, вольт съел за 400 метров. Ну, это я так наблюдаю просто. Раньше, может, на этом внимание не акцентировал. Просто давал ему эти. Второй этап, ребят. Так, второй этап мы прошли с такими цифрами. В принципе, может быть, она разогрелась. Чуть-чуть, 40 почти. Слили, тоже 3 минуты 27. Разбег 0,09. Вообще отлично. Ну, посмотрим, когда сыпаться начнут. Вот. Итак, третий этап мы прошли, ребят. Уже, грубо говоря, нормальный вариант. 14-27. 3 этапа. 3 минуты 31 секунду. 0,09 разница. Вообще четкая батарея. Ген 4, 17 год. Ну, может быть, даже как у меня батарея, кстати. Почти. Ну, Ген 4. У меня такая же стоит, плоская. Видишь? А бывала вот такая вот у других вот такая стоит. Видишь, выпуклость. Ну, то есть вдавленность. В общем, побегает еще. Ну, уже вариант хороший. Сейчас посмотрим, как у нее просадка какая. Потому что я думаю, что все-таки какие-то мастера сюда залезли. Может быть, они ее выровняли. Именно убрали что-то. Потому что вот в конце один с пары ушел почему-то вверх. Не знаю, может, японцы делают так, но я не встречал. Как правило, они берут пачками по 10 штук. 10 и все. Может, как-то они перекинули, может, по запарке это. Ну, вроде ровно. Все ровно там, по номерам сходится. А то, что лазили, не лазили, уже не заметишь. Целочку, как говорится, там не сорвали. Тоже могли такие же аккуратные руки, как у меня быть, которые отклеят и потом опять заклеят через задний проход, как говорится. И ладно, продолжаем дальше. Так, поехали дальше. Третий этап, то есть четвертый этап у нас с такими результатами. Еще нормально будет садиться, ребят. Я думаю, что это в чемпионский раздел идет уже. Уже 4 спокойно прошли. Еще даже садиться не собирается. Вот 18 есть. 18, 20 посередине. 17. В общем, зачет 3 минуты 32 секунды. Ну, наравне с моей батареечкой идет. Ну, в принципе, что ожидать? 17-й год. Не знаю, по каким причинам. Ценник это скинул, товарищ, видимо. Ну, пикнуть надо будет там. В общем, то, что цену скинули, видимо, быстренько надо было ему что-то провернуть. Скорее всего, ну, вот как у меня тоже так же было. Я не лупил за своего
который в очередной раз продан, Нох 19 года, его сейчас очередной раз продали. Вот, тоже вставлю здесь, наверное, вставочку. Хозяин правил. Обарда. Ча, это не. Долго не задержался. Вера и Видимо, правда ну, служит новому хозяину. деньги, вложения, грамотное вложение денег, это в автомобиль, в принципе. Ну, сейчас, конечно, с такими ценами вкладывания в автомобили тоже уже не совсем целесообразно. Но все равно ездить-то на чем-то надо. Потому что стали, вот, премка. Ну, где ты сейчас премку найдешь 600 рублей, вот старая премка. Что тут еще? Виц миллион стал стоить. Виц. Нормально, без пробежки. Ну, вот на таких крокодилах старых, конечно, уже никто не ездит. Вот. Ну, вот Esquire сколько сейчас стоит. Тоже прилично. Ну, думаю, что можно все равно заказать через аукционы там и так далее. Ну, рисковать, ждать, рисковать. Это сердечная мышца-то тоже, ребята. Она может остановиться. Вот. Вдруг потеряешь, скажут тебе, парень, извини. Самолет, вот, утонул корабль, там еще что-нибудь, блин, и так далее. Что-то случилось, там какой-то японец сказал, все, фиг вам на. И все, и ты тут за сердечко. А деньги-то немалые, блин. А что, допустим, кто-то в кредит, ну ладно, не будем. В общем, 5-й этап идет. Это уже нормальный результат. Уже 60-70%, 80%. Вот где-то так, 70-80%. Аква поехала, красненькая. 5-й этап прошли, результаты отличные. Пошел на 6-й. Вот в этом заключается, ребята, в этом заключается проверка батареи. Прям нормально, никаких тут двигателей, ничего не заводится. Все вот так вот снял, прям конкретно на турник и пошел ее разряжать. И пошла вот 7 ампер сейчас, ток уже уменьшился чуть-чуть. Ну, 6,7 ампер. И вот 5 этапов, уже видно, что батарея хорошая. Эту батарею можно рекомендовать уже к покупке. Если хозяин захочет продавать автомобиль. Вот у меня 6 этапов было. Все, на 7-м выпало 5 пар. Думаю, здесь то же самое сейчас будет. 5-й, 6-й этап. Вот сейчас 6-й этап уже идет. Может, даже мою батарейку сделает. Что не исключено, потому что садится, смотрите. Совсем медленно садится. Но я себе перевернул. Сейчас посмотрим потом, как у хозяина будет. Вот. Предотвращающий удар, так скажем, нанесем. Превентивный удар. Чтобы разрядки не было. Превентивный удар сделаем, чтобы меньше разрядки шло. Деградацию снимем, как вот кто-то вот здесь вот деградацию снял одного вот отсюда, поставил туда зачем-то. Но эту историю умалчивает, почему так. Ну, по циферкам мы же смотрели, что циферки не совпадают. Так, у нас новый чемпион тут назревает, ребята. Новый чемпион, уже 6-ю спокойно прошел. Еще 10 осталось. 14-10, и не собирается он даже ложиться. Походу меня, короче, сейчас с первенства мою батареечку скинут. Но повезло, я могу сказать, человеку просто повезло. А так делать нельзя. Проверять надо конкретно батарею. Даже просто, ну, в принципе, фартовый, так скажем. Человек фартовый, я могу сказать. Что просто фарт. Сейчас вот это именно состояние не пролюбить. Периодически контакты чистить. ЕГР чистить, свечечки менять. И все, главное вот это состояние не проморгать, чтобы все прям чики-пуки было. Тогда будет машинка прям радовать. А то некоторые покупают батарею, этот Prius с плохой батареей, потом плюются там, всем начинают какие-то байки рассказывать, то что это там фиговые машины, там, да ну его нафиг этого Prius. Если у тебя вот такая батарея будет, чего ты должен плюваться? Ну, по идее. Если у тебя батарея, которая 7-8 этапов, это 6 этапов проходит, что тебе тут плеваться, куда? В кого тут плюнуть? Вот в этот вот Ген 4, который вот тут отражается, видите, свет как? В него плюнуть, в эту красоту вот все чистенько, бля. Если ты, конечно, купил автомобиль, не посмотрел, не вскрыл ее, тогда да, ты будешь плеваться. А тут, ну, в принципе, вот сейчас вот хозяин видео записал, спокойно может потом при продаже эту ссылочку скидывать, и все, там вот такого-то числа видео было записано, вот залито. Прошло там полгода, там год, и все. Вот к Алексею еще ездил там. Можно к другим специалистам подъезжать, но не знаю, как другие специалисты вообще, что они там, шифруются или что, блин.
Мне бы хотелось бы работу Василия увидеть, нашего доблестного, который все хвалят. Вот, но я хотел бы увидеть, что у него там оборудование какое там, как вообще, где он находится, где у него помещение, что у него, что есть. Покажите нам Василия. Пусть даже вот в отражении. Потому что у меня есть один YouTube канал, кстати, я его скину, K-Power на YouTube. Они двигателями занимаются. И там есть чувак, у него просто руками. Он всегда руки только свои показывает и просто говорит. Я его ни разу не видел лицо. У него дофига роликов. Я еще видел, когда он еще там Жигулями там занимался. У него дофига роликов. Но он никогда свое лицо не показывает. Но он показывает свою работу. Я вот иногда лицо свое показываю. Вот, в принципе, ну а что на меня смотреть? Не бритый. Маленечко. Ну ничего. Сегодня побреемся, наверное. Вот. Итак, я, короче, не в годовании, ребята. Меня уже сделали. Моя батарея, оказывается, не чемпион, нифига, блин. Тут приехал в Окси и с меньшим зарядом батареи, блин. И меня уже, грубо говоря, с первенства. 6 этапов, 7 этапов прошли уже почти. Чуть-чуть осталось. Чуть-чуть осталось, и будет 7 этапов ровных. А у меня на 7-м этапе вылетели уже. Ну что, ребята, я, короче, с первенства со своим Эсквайром улетел. Уже 7 этапов есть. Уже на 8-й этап пошел. Уже на 8-й этап летит. Так что мой Эсквайр не такой уж и с хорошей батареей, оказывается. Есть еще лучше батареи, ё-моё, блин. Еще лучше батарея есть у человека. Вот уже на 8-й этап пошли. Вот сейчас хозяин батареи спрашивает, а что это щелкает и так далее. Я объясняю, что я задал ему 400 метров. Нагрузку дали 7 ампер. Ну, почти. И все. И постоянно по 400, по 400, по 400. Нагрузка. 400 пробежал, зафиксировал. 400 пробежал, зафиксировал. Вот смотрите, вот сейчас вот на 8-м этапе 5 штук пока вывалится. Будем смотреть. 1, 2, 3. Должно быть 5. И остановим. 1, 2, 3. Видите, серенький. Это значит до 14 вольт он упал. 4. Или уже 5. 1, 2, 3, 4. 4. Давай. 5 давай. Ну, это чемпион. Новый чемпион. Встречаем. Все, 5. Ничего делать не надо. Все, стоп. Итак, дорогие мои друзья. Первенство. Новый чемпион. Так, новый чемпион. Хоба. Так, надо будет красным обвести данные. Записываю последний. На 8-м этапе, получается, на 8-м этапе прошли мы минуту. 1 минуту 23, 152 слили. 152 слили. Ну, и разбег 0.06. Вообще обалденно. Ничего делать не надо. Вообще абсолютно никакие перекидки там и прочее. Потому что минимальный, максимальный. Кто-то, видимо, с батареечкой ребята в Владивостоке поковырялись, скорее всего. Просто ее, как она была, обслужили, тусанули грамотно. И все. И теперь мы имеем... Итак, сейчас еще посмотрю последний. Вот я вот забыл, что я в конце делал ролика. Сейчас, секунду. Ну вот, отметил. 1-е место. Новый чемпион. В принципе, меня опередил, конечно. У меня 7-й этап выпало. На 7-м этапе у меня выпало. А у него на 8-м этапе. Разницу чувствуете? Значит, 7-й этап прошел уже. И в 8-й включил. Хотя у меня зарядка, да. Зарядка была больше. Итак, теперь я не чемпион. Вот. Еще, ну, у меня еще есть альфа одна. Я не помню, сколько там было. Это видео еще не записано, в истории осталось. Но я вот именно вот такую классификацию, такие записи делаю сейчас. Вот начал буквально сколько, смотрите, сколько тут моей машины я записал. Ну, машин, наверное, 20, наверное, я так записываю уже. Вот такую классификацию, видите, вон по 3 проходит, там по 2, вот ремонты пошли. Вот моя батарея была.
Что тут, ну, тут вот был 5 в Окси кто-то. 5 штук на 6-м этапе, нормально все. Вот были 1, 2, 3, но это мертвые, вот. 1-2 этапа прошел, все, вылетел. 1-2 этапа, 14 вольт сразу падает. Как бы вот один этап, вот один этап были, оказывается. Вот один, а вот первое место доска почета, 6 этапов у него было на 7-м этапе. Грубо говоря, с моим наравне там была какая-то альфа. Вот 3 этапчика было, вот 2 этапа было. Вот Аква чуть-чуть другая, потому что у нее 20 элементов, там чуть-чуть другая. У них классификация, но все равно есть кто 9 этапов прошел. Тоже первое место, вот я отметил первое место. Ну вот так вот как бы. Да, тут вот у меня мой талмуд. Так. Сразу, когда видео посмотрел, сразу определился, что к тебе приеду. Так, теперь отжимаем это вот, потому что сейчас последние, вот после теста всех, она фриз замерла, пауза, на паузе. Сейчас я отжимаю паузу и смотрим, потому что она сейчас уже пока стояла, она набирает из себя, ну, по новой. Нагрузка-то ушла, она хоба, опять встает. Как траву мы подмяли сейчас, опять трава встает, грубо говоря. Вот, смотрим, отжимаем и записываем статику. Так, статика. После теста 0,08 стало. Вот 0,08, видите. И максимальный, так, минимальный 14,42. О, подождите. Какой там максимальный? 14,50. 14,50. Это максимальный. Да, максимальный. 14,50. А минимальный 14,42. 14,42. Ну вот, пожалуйста. Вот такие записи. Так что приезжайте на проверочку для самоуспокоения. Кто что, чемпион, не чемпион. В принципе, конкуренты мои то же самое. Есть один ушленький конкурент, вот, который может то же самое делать, в принципе. Вот. Ну, почти такие же результаты. Но вот видите, у меня 10, десятка. 14,49 минус 14,39 будет 10. Ну, 0,09. А здесь у нас 14,50 и 14,42. 8. 0,08. Ну вот такая вот запись. В принципе, собираем. Если сейчас хозяин захочет, то поменяем ему контакты, заменим шину. Вот. Поменяем контакты, чистенькие поставим. Ну, на зиму. Это на зиму делается, чтобы чистые были контакты. И все. Я их ничем не ковыряю, ничем не мажу их там и так далее, потому что есть ребята, которые механически ее вот так вот наждачечкой снимают. Или там каким-то другим средством. Прям пипец как чисто делают, но это не надо. Просто химия съела вот эту зеленую. И все. Так, мы это сейчас заменим. И все, в принципе. Ну а сейчас заряжу батарею. Вот, в принципе, есть, вот видите, такой офигенная программа вот эта. Четко сделали, ребята. Neo Hybrid Lab, Владивосток. Лайк. Вот. Роману отдельный лайк. Теперь заряжаю. 400 метров зальем ему. А там он сам уже закидает. Двигатель сам потом ему. Потому что у меня тут сварочные работы идут туда-сюда. Как бы проблематично будет ее зарядить. Сейчас зарядим. Токарка открылась. В общем, 400 метров. Пока кофейку оформим. Зарядится, сама остановится. Потом поменяем контакты. Закрываем. Назад. Ну и будем на EGR, в принципе, надо тоже обслужиться. Это даже для беспробежной машинки EGR надо всегда почистить для самого себя. Чтобы знать, что в это время, там в октябре месяце, поменял я EGR. Ну, почистил. И все, знать, что у тебя дроссель чистый, фильтр новый. Ну и, соответственно, масло можете менять в любом сервисе, как бы. Но сейчас я человеку расскажу за масло, как бы, как думаю я именно. В принципе, потому что маркетинг это дело такое. Кто-то там ведется на бренды, кто-то ведется там на Toyota там и так далее. У меня чуть-чуть другое мышление, и я размышляю чуть по-другому. Вот. Знаю, какое масло залить. Вот. И что знаю, что ничего не будет двигателю, и будет все нормально, и деньги останутся, соответственно, в семейном бюджете. Так. Теперь все, контактики обслужены. Грубо говоря, я сейчас аналогию провожу. Это инсульт.
профилактика инсульта, потому что здесь электричество. Когда в голове инсульт, тоже электричество переэтывается в голове. И все. Это инсульт. А двигатель инфаркт. Поэтому над инфарктом... Ну, инфаркт, конечно, не особо распространен у гибридов. Больше инсульта, конечно. Но сейчас вот это вот чемпион, прям реально чемпион, батарея, огонь. Вот такие контакты были. Казалось бы, не видно было, да, их? То, что они грязные. А на самом деле вы посмотрите, какие они. Хотя я считаю, то, что это не грязный. Ну как не грязный? Вот, допустим, вот мой вот. Грязный он или нет? Вот. Грязный или не грязный? Найдете вот в этом вот чистенького. Я вот так перебуторю. Где тут чистенький? Сразу же видно же его невооруженным взглядом. Ну, в принципе, все. Инсульт обслужили. Сейчас собираем. Объясню хозяину, что, зачем, почему. Зачем ставить газ. Объясняю, зачем ставить газ. Но это долгая история уже будет. Типа говорит, никто же не ставит газ. А кто не ставит газ? Вот давайте вот сейчас посмотрим. Оба-на! Ну вот это красавчик, конечно, ко мне приехал. Вот, смотрите. Красавец, блин, ё-моё. Когда-нибудь ко мне вот такая тачка приедет, наверное. Кто не ставит газ? Камри ставит газ? Ставит. Land Cruiser он то ставит? Ставит. Вот этот Ист ставит газ? Ну, скорее всего, ставит. Да все ставят. Вот этот ставит. Фильдер ставит. Все ставят газ. Потому что вон там заправка есть, ребята. Вы подойдете к этой заправке и увидите там цену 61 рубль за литр. И просто в осадок выпадете. А здесь, ну, 25 рублей литр. Ну, сами считайте, нужен газ или нет. Ну, бы я не лоббирую, мне без разницы. Хотите, тратите бабки, семейный бюджет и прочее. Но у меня вот так. Ну все, упаковали, сейчас выключил свет. Ну, так четко здесь. Все-таки Романа попросил подсветочку сделать. Все-таки он говорит, да ну колхоз. Красота, блин. Красота. Все-таки не Enable, конечно, но все равно красиво. Ладно, красоту вырубаем. Поработал сегодня, хватит. Всегда проверяю. Мало ли что. Давай, заведем. Собрали всю упаковку, все оставили. Хоп. Пик. Чук, 80. Ну, соответствует, в принципе, пробегу. Газку дай, пожалуйста, ногой или рукой. Газу. Ага. Все. Датчики есть. Ну, в принципе, да, соответствует. Я могу сказать, что соответствует. 88 тысяч пробега. Никакого наедалова. Все чистенько. Потолок какой чистенький. Прям, смотрите, я вот по потолку вожу. Какой он чистый. Но у меня черный потолок уже. Вот. Единственное, вот у него косяк вот этот. Нету положения, чтобы вот эти все загорались. А у меня сейчас есть. Ну все, выключаем. Ага. Угу. Так, сейчас. В общем, хозяин автомобиля говорит, что это у него первый гибрид. В общем, объясняю всем, дорогие мои друзья. Он говорит, как прогревается автомобиль. Вот сейчас он, да, заглушился, на электротяге стоит. Эко-мод лучше, конечно, вырубить, он нафиг не нужен. Вот, но эко-мод я включаю зимой. Это еще будут такие ролики, в принципе, смотрите за моим каналом. Я расскажу, как именно поставить так, чтобы был оптимальный вариант, чтобы и в салоне было не холодно, и чтобы нормально экономия была. В общем, история такая. Печку я сейчас включу, он заведется. Сейчас, смотрите. Хоп, включу. Все, видите, завелся. Потому что стоит хай. Никогда не надо хай делать. Надо делать 25. Вот, 25. Все, 25, ну, с половиной пусть будет. Хоба, 25, вот, допустим. Заднюю печку тоже я 25 ставлю. Видите, я заднюю печку нажал. И тоже так же, 25. Вот сейчас вот. Надо сперва скорость включить. Вот, 25. Это оптимальный вариант, когда все нормально дует. Вот. И он сейчас сам прогреется, грубо говоря, выхлопными газами. Я всегда показываю, как работает ЕГР, как работает выхлопными газами, почему именно быстрый прогрев идет. Потому что выхлопные газы идут, и там с выхлопной трубы за задним, ну, за первым катализатором идет такой шланчик такой, как гусачок.
Вот, и с этого гусачка идет выхлоп прям непосредственно в этот клапан EGR, который засоряется выхлопами. Ну, в общем, быстрый прогрев идет антифриза. Вот сейчас она калмотит, вы представьте, сейчас выхлоп у нас, как вебаста работает с какой-то стороны. Не весь прям выхлоп горячий уходит, но почти, ну сколько-то там процентов улетает в трубу, конечно, просто. Но вот такой вот маленький, примерно вот такой вот гусачок такой идет, и туда идет горячий выхлоп наверх, обогревая этот EGR. И поэтому быстро должен прогреваться автомобиль. В принципе, 25 поставили, все, этого достаточно. Он сам заглохнет. Сейчас ехать можно. Если вы сели в холодную машину, специально здесь для этого почти у всех есть подогревы. Ты можешь в холодную машину сесть, горит вот этот вот ready, видите? Он говорит, я готов. Ready, это готов к труду и обороне. Ready. Если это горит, значит ты можешь ехать. Вот сейчас вот хоп он, все. Он сейчас прогрелся. До 25 градусов климат может работать. Сейчас климат-контроль может выдать в салон 25 градусов. 25 плюс 25 это Сочи. Ну, грубо говоря. Вот сейчас там у них 25, наверное, градусов. Все. 25 делаете, можно 25,5, если хочешь. Вот сейчас на 26 он заведется. Даже на 27, наверное. Хоп-хоп. Вот, 27 завелся. Вот смотрите, сейчас уберу до 25, опять заглохнет. Ну, по крайней мере, должен заглохнуть через какое-то время. В общем, по поводу вот печки 25,5 хватит. Прогрелась, едете, когда можете наболтать больше. Когда уже прям конкретно на трассе. Ну, сразу хай не надо ставить, он будет калмотить и калмотить. 25 поставили, все. Заглох, значит прогрелся. Но если ты хочешь прям сидеть, ждать, когда она у тебя прогреется, ну ты вот, допустим, пятую точку свою включил, вот сейчас она греется. Все, тебе достаточно. Ну, перчатками взял руль и поехал. В принципе. А так как под Наташей, допустим, вы будете находиться, также климат-контроль выставляешь, там сколько, минус 10 там, или минус 5, там, кому как удобно, кто как хочет, кто. Если хочешь, чтобы у него там минус 5 было под этим, под капотом, ради бога. А кому-то минус 10 скажет, да, у меня в минус 10 хорошо заводится. В общем, для этого нужна сигнализация. Но Наташе можно, потому что под пятой точкой у нас находится, вот мы сами сейчас видели, то, что под пятой точкой. И всегда патрубок вот идет, теплый воздух всегда идет, 25 градусов тепла всегда идет вниз. По-любому. А этот низ надо зимой утеплять? Так, низ, по поводу низа, конечно, утепление здесь в этой машине должно быть всегда. Перед все, морду закутываешь прям по полной, потому что вот он сейчас, он тупо заглох. Грубо говоря, сейчас мы представим то, что за бортом не 13 градусов, а минус 40. У тебя все тепло просто от двигателя, двигатель алюминиевый, все тепло быстро улетит. Поэтому надо закутывать прям как термосом, закрывать его везде, чтобы ни одной щели не было. Ну, почти закутываешь вот так вот его весь. Я, в принципе, это видео тоже покажу, как я буду своего Esquire утеплять. Можете ко мне, в принципе, подъезжать, я это все буду тоже так же делать. Потому что у меня уже будет рука набита, как снять бампер, как снять вот это все. Как это все сделать, я на своем примере все это видео запишу. В общем, может кто-то из моих конкурентов тоже подсмотрит, тоже начнет это делать. Но я на примере своего автомобиля, потому что у меня Esquire, у меня такая большая решетка красивая. Я бы, конечно, намордник бы заказал, но намордник всю эту решетку закроет просто-напросто, и будет некрасивая морда. Здесь на Воксике можно намордник. Я, в принципе, сейчас человеку дам контакт, если он хочет, может намордник заказать. Вот. Хороший с этими. Обязательно должны быть прорези. Вдруг там куда-то по трассе поехать, лучше по трассе открыть все-таки хотя бы одну ноздрю. Вот. Ну, на всякий пожарный, чтобы прям сильно уж там закутанности не было. В общем, вот такой вот разговор. Сейчас по магнитоле и покажу, сейчас человеку поставлю, видите, у него все на японском языке. Сейчас хотя бы английский язык поставлю. Вот. Объясню тут, что кому. Вот, допустим, сразу он. Вот, по-моему, он сразу верхний. Вот. Сразу верхний. Вот, English. Видите? Все, английский. Теперь километр на литр. А вот, километр на литр. Литр на 100 километров. Вот сейчас вот так поставим. Все, чтобы показывал. Теперь по поводу, ну вот сейчас сколько километров на литр он должен показать. Вот, 7,5, вообще четко.
У тебя вообще прям, я не знаю, но это расход вообще. Вот у кого такой расход, ребята, вот скажите, даже на малолитражке, а это микроавтобус здоровый. Представьте себе, это у него трип сколько? Сейчас посмотрим, сколько трип. Это на сколько он? На 6, на 7 тысяч километров у него. Это значит актуальный расход. На 7 тысяч километров у него 7,5 литров на 100. Это просто какой-то нереальный расход. Это вообще, это даже малолитражка, даже какая-то, наверное, даже полторашка так не хавает, ё-моё. Сейчас ВИЦ, наверное, хавает там литров 7,5, ВИЦ. А тут такая боржа здоровая. Ну, за счет батареи. За счет батареи, за счет гибрида, вот это все. Гибрида. Вот я вот как бы тут ничего не готовился, ничего, просто показываю, как есть, ребят. Поэтому дальше. Вот тут вот на-английский уже понятно стало, видите? Хоп, по-английски все. Ну, английский-то, в принципе, в школе кто изучал. Вот это тоже тема очень интересная. Вот, стандартная, либо это датчики по полосам. Теперь дальше. Messages, никаких нету сообщений. Так, настройки, сеттинги, дисплей. Вот показывает туда-сюда, там как... О, погодите, а вот еще, может, вниз можно провести. Регистр, да. Так, ну это фигня, короче. Вот информация. Вот. Я всегда делаю... Получается, вот если хочешь постоянно смотреть свой расход, и вдруг ты там что-то там понажимал, да? Вот что-то понажимал, я всегда вот эту кнопку зажимаю, вот эту кнопку долго нажимаешь, удерживаешь, и вот такой вот показывает. Хотите, чтобы он был всегда, типа, вот эту кнопку зафиксировать именно вот на вот это, то, что мы видели? Окей, все. Вот, допустим, я вот сейчас везде лазю, там, где... Так, блин, я что-то не записал, блин, погодите-ка. Что-то оборвалось. В общем, наблюдайте мои ролики, я, в принципе, все покажу, все расскажу. Я на этом воксике зимой в 50 градусов мороза спокойно его оставлял на улице. Он у меня там специальная есть методика выставления вот этих вот температуры. И все. Специально вот есть вот эта кнопка, чтобы не засасывать холодный воздух. Обязательно. Оставляешь, она там, ну, 500 рублей, грубо говоря, на газу. У меня проходило там, ну, ночь переколмотить где-то, стоять без Наташи. С Наташей, конечно, там вообще копейки получится. В общем, с Наташей где-то, ну, без Наташи у меня где-то, ну, выходило там, ну, 300 рублей, может быть, за ночь. Я там сколмочу. Ну, у меня газ стоял. Всем рекомендую установить газ. Зачем, почему? Это долгая история, как бы всем объясняю, что это просто разговор о деньгах. Вот и все. Думайте сами, либо 60 рублей за литр платить, либо 25. Тем более это возможно, это вообще реально, это просто ставить на любую машину можешь поставить, какая тебе разница. Тут же основная это бензиновый же двигатель, а батарея, она просто как бы маленечко экономит денег. Ну, где-то 30% на себя берет. Вот. Так, по поводу магнитолы тоже надо поковырять, наверное, сейчас. Посмотрим, достал свою флешку, вот такая флешка с скан-диск, и там внутри просто сколько-то гигабайт флешка внутри, маленькая SD-шка. Посмотрим, что он. Будет он ее кушать или нет. Стоит он ее кушать, будет, нет, кушать. Хоба. Что-то тут по-английски, по этому написано. Да, по-японски. Сейчас чуть-чуть это... Так, ну что, в принципе, видео не поддерживаются форматы. Видео форматы не поддерживаются. Все, давай. Сиди. Не надо мне, хочу выйти как-то отсюда. Во. Вот эту, наверное, кнопку надо нажать. Да. Но то, что он поддерживает музыку. Ну-ка, что переключение? Почему громкость не работает? Ладно, ребятки. Это я видео сейчас нажал. Да ё-моё. Так. Ну вот я не люблю всякие вот эти каррозерии, потому что сложновато для меня, потому что всегда тойотовские магнитолы у меня были. В принципе, тойотовские магнитолы были всегда. Поэтому... Так. Почему не работает прибавление? Что за фигня? Ну что за фигня? Работала уже? Ну-ка. На этом работает. Ну может вот тут какие-то настройки есть, надо смотреть. Так. FM работал, да? Да, ну-ка. Тоже не работает.
Ну, что-то контакт, да. Нет. А что? Не знаю, что у тебя, в чем проблема. А до этого работали? Нет, кажется. Ну вот. Значит, что-то здесь кто-то что-то мудрил. А, В общем, эти кнопки не работают. Почему? сигнал еще не работает. Сигнал не работает? Сигнал не работает. Сигнал не работает. Эти штуки, значит, тоже не работают. Ну, вот этот работает. Ну, вот этот Да, работает. возможно, то, что тебе шлейф АБС надо будет поменять. А, Не знаю почему. сигнал не работает. Если сигнал не работает, это шлейф АБС, скорее всего. Да? Да. У меня было на одной машине шлейф, это не работал сигнал, потому что был вот этот шлейф, который внутри, там такая улиточка. Из-за этого эти, да, тоже громко. Да, может эти тоже не работать. Из-за шлейфа. Да, скорее всего. Но это почему так произошло, я не знаю, ребят. Надо смотреть. Либо мой шлейф АБС снять, сюда поставить. Короче, вот так вот. Ну, не знаю, заработает или нет. Если заработает, то это шлейф. Если не заработает, то что-то другое. Так, ну работает флешка. Флешка работает, в принципе, музон работает. Знаю, ты вообще моя, альбом листаю, фото, ты совсем другая там моя. На фотах красный клен, он всегда был тут нам как магнит. А теперь я только мертвый пень там, знай, стоит. Так, ладно, музон не будем включать. Все, теперь еще откроем, поставим DVD-шку. DVD-шку надо поставить, посмотрим, будет как DVD работать. Ну что тут, Махарев? Open, а вот SD. Да, SD-шечку, все. В принципе, ты можешь себе записать тоже вот SD-шечку, такую музон, чтобы тупо радио не слушать. Но то, что у тебя вот с этим, с громкостью какие-то проблемы. Так, ладно, засунем. DVD-диск засунем, посмотрим, как он работает. Ну, он, говорю, вот эти вот обрезанные всякие. И есть вот такой вот монитор у нас. Каразерия. Ха-ха, все работает. По-моему, работает, да. Все четко. Смотрите, врубаем. Так, что врубаем, да? Оба. Что, как включить-то? Оба. Вот первая серия, да? 8-я серия. Ну-ка. Это чистые ужастики, смотрю. Ужастики. Это DVD, да? Да, DVD. Четко. DVD формат можно записать. Круто. Да, это что у нас? Никаких подсветок больше нет. Четко можно фильмы смотреть. Обалдеть. Ага. Четкий, кстати, этот сериал вообще. Это давным-давно у меня. Ну вот видите, 25 еще. DVD-шку посмотреть. Мастера ужасов. Master of Horror. Классные такие сериальчики. Типа байки из склепов. Ладно. Да, могу тебе их дать погонять, если хочешь. Да? Ну давайте. У меня сыновья как раз Чего? любят. Ну, можешь перекопировать себе, я тебя пока оставлю. Хорошо, ладно, окей. Четкий вообще сериал. Все, давай, до связи. Ну все, дал погонять. О, развал схождения до сих пор работает у нас. Оп. Все, резина есть. Четкий аппарат. Вокси вообще мне очень нравится. У него такой молодежный дизайн. Молодежный дизайн. Молодежный дизайн у него. Поэтому переводится, кстати, Вокси квадратный. Если кто не знал. Он как квадрат выглядит. Ну же! Когда ты уйдешь? Оба, чурюпчик. Не так сильно, как я.
Благодарю за внимание.